Испанке всего за год удалось отправить на тот свет больше народу, чем 2 мировым войнам. Мы чихаем довольно часто, еще с детства нас учили чихать в локоть или ладони, но наши чихи не создавали таких проблем, как чих этого парня. Зовут его Альберт Гитчел. Итак, считается, что эта история началась холодным утром 11 марта 1918 года в военном тренировочном лагере Фанстон на севере штата Канзас. Местный повар, которого звали Альберт Гитчел, проснулся с невыносимой болью в горле. Попытавшись встать с койки в казарме, он понял, что голова пылает, и сегодня приготовление завтрака, кажется, отменяется. Нужно было идти сдаваться врачам. Альберт, шатаясь, отправился в медсанчасть. Там врачи намерили ему температуру под 40 и спешно отправили в изолятор. В медпункт валился следующий больной с теми же симптомами, затем еще и еще. И так уже к полудню в госпитале Фанстона было 107 кашлявших, чихавших, дрожащих от озноба пациента. Повар Альберт потрудился на славу. Некоторые ученые полагают, что на самом деле пациентом Зеро был вовсе не Гитчел, а маленький, безызвестный свин, или скорее свинья, чья жизнь безвременно закончилась на военной кухне лагеря Фанстон, где поваром и являлся наш Альберт. Доказано, штамм вируса H1N1, который вызвал испанку, был одной из разновидностей свиного гриппа. Что произошло дальше? По счастливому стечению обстоятельств, Альберт – наиболее вероятный кандидат на звание пациента Зеро во время эпидемии 1918 года. Около 50 пациентов, тогда находившихся на лечении, все погибли, кроме нашего Альберта. Он выздоровел и прожил ничем не примечательную, долгую жизнь. Он даже не подозревал, что, как впоследствии писали некоторые журналисты, от одного его чиха погибло 5% населения Земли. Роль Альберта установили исследователи только в 60-х годах, поэтому ему повезло. В марте 1918 года вирус хоть и был чрезвычайно заразным, но еще не достиг своей полной смертельной силы. Лагеря Фанстон тяжелым гриппом заболели более 500 военнослужащих. Умерло несколько человек, однако это было довольно обычным делом в начале 20 века. Поэтому выздоравливающих и даже еще кашлявших солдат из Фанстона запросто отправляли в другие части и дальше по прямому назначению на фронты Первой мировой. Именно в Европе испанка получила свое имя и приобрела небывалый устрашающий размах. Патологоанатомы сообщали то, что они увидели при вскрытии трупов. Оказалось гораздо страшнее всех симптомов. Болезнь поражала все внутренние органы человека, которые воспалялись и просто переставали функционировать. Когда испанка достигла своего эпопея, развивавшись с ужасающей быстротой, испанкой заболел даже сам король Испании Альфонсо XIII. Получается, что об испанке заговорили именно в Испании, а та страна, которая по эпидемии заявила, та и становится ее центром. Поэтому этот грипп так и назван был – испанка. Однако правда состояла в том, что заболевание уже давным-давно бушевало на Первой мировой войне в окопах и госпиталях среди американских, французских, британских и немецких солдат. Просто страны, вовлеченные в военный конфликт, скрывали свое бедственное положение, чтобы не деморализировать армию, а вот нейтральная и честная Испания оказалась козлом отпущения. За все время бушевания этой болезни она распространилась практически по всему земному шару. Единственным местом на Земле, где ни одного случая испанки, стал бразильский остров Мараджа в дельте реки Амазонки. Итак, испанка унесла почти 500 миллионов жизней, таинственно началась и таинственно исчезла, канув в небытие просто сама по себе. Для многих ученых это до сих пор остается загадкой.